Семинар был организован по инициативе Национального агентства по технологическому развитию при активной поддержке СКГУ имени Манаша Казыбаева и региональной палаты предпринимателей СКО. На встречу собрались представители технологического парка города Астаны и ООН Национального агентства по технологическому развитию. Технологическим центром проводим семинар совещания для предпринимателей в первую очередь. На этом семинаре будут озвучены 9 инструментов по инновационным грантам. Тем более сейчас это актуально в рамках вступления Казахстана в ВТО и недавнем соглашении по созданию Евразийского экономического союза. Наши предприятия должны вводить новые инновации, новые технологии, получать необходимый опыт, знания и совершенствовать производство. Предприниматели представили презентации по разъяснению механизма и правил получения инновационных грантов по девяти видам. Все они реализуются через АО НАТР. На семинаре будут освещены вопросы по поддержке инноваторов, ученых. Бизнесменов Казахстана по индустриальной инновационной деятельности будут освещены по грантовому финансированию, по финансированию. В ходе встречи был подписан меморандум между представителями технопарка города Астаны и региональной палаты предпринимателей СКО. Стоит отметить, что пока ни одной заявки на инновационные гранты от североказахстанцев не поступало. Но организаторы надеются, что именно семинар подтолкнет изобретателей нашей области к новым открытиям и их реализации за счет инновационных грантов. Анастасия Криворучик, Александр Шереметьев. Акпарат